Приветствую, друзья мои, зовут меня Степан. Находимся мы сегодня в северной столице, точнее недалеко от нее, в городе Санкт-Петербурге, в его окрестностях. Наконец-то закончился объект. Ну как наконец-то закончился, очень долго ждал. Здесь очень интересная печка стоит, ее младшую сестренку я вам уже показывал. Ну и сегодня будет такая красивая печка. Что еще хочу сказать про город Санкт-Петербург? Те объекты, которые попадаются здесь, преимущественно это объекты какие-то очень компактные. То есть это не огромные дома. Пойдемте, я покажу вам сам домик. Построен по каркасной технологии. Заказчик, это не первый его уже дом. Первый был большой, ну и для жизни посчитал человек, что он не очень удобен. Ну, надо сказать, что рядом еще есть Финляндия, где традиционно люди строят дома очень компактные, где рассчитано место для жизни. Ну, в общем, архитектура очень интересная. Шведская плита залита, сверху фальцевая кровля. Есть особенности монтажа дымохода на такой кровле. Я не знаю, получится приблизить? Приблизить сейчас я вам покажу. Значит, вот так вот выглядит дымоход. О, видите, какие у меня тут подставки, валуны. Прям ледниковый период, не иначе. Вот одно из решений прохода фальцевой кровли, точнее, как сделать гидроизоляцию. Так, вот такая веранда огромная. Ну и чем интересен объект, в том числе, за тем, что печка стоит не возле стены, как обычно. Сейчас стекло отражается. Ну, покажу вам. Вот она. Стоит она прямо напротив стекла. Какие особенности установки возле окошка? То есть понятно, что нельзя, чтобы большая температура шла на окно. На печку специально мы заказали вот такой защитный экран, который снижает температуру задней стенки и который постоянно продувается. Вот здесь вот снизу, видите, есть конвекционная щель. Сюда приходит воздух и сильно снижает температуру. То есть это такой вот конвектор интересный. Ну, это и позволило печку установить ближе. Я не знаю, что было бы, если бы этого экрана не было. Может быть, все было бы хорошо, а может, это было бы и не так. Какая печка уже есть в обзоре? QT первая модель. Это QT2. Отличается она тем, что она просто шире. Сюда помещаются дрова больше, где-то, наверное, сантиметров около 40, я полагаю. Стандартно в базе у QT идет сама вот эта часть, ну и банкеток нету. Вот эта банкетка заказная, ну и практически полная комплектация — это банкетки боковые. Вот эта большая, и вот рядышком с ней стоит маленькая. Вот такое полено, где-то сантиметров 30 есть здесь гарантированно. Приоткрываете дверцу и укладываете прямо на уголь. Вообще есть для этого перчатка. Это она рядышком тут лежит. Закрываете. Можно полностью открыть подачу воздуха. И мгновенно схватывается полено. Здесь очень интересные регулировки у этой печи. И Райс традиционно дает вам возможность выбрать либо регулировки мануальные, это когда вы ручкой сами управляете, либо есть регулировка так называемая Clever Air. Там стоит биметаллическая пружина, которая в зависимости от температуры, которая создается в топочной камере, или открывает больше подачу воздуха, или закрывает. Ну, еще правильнее сказать, она изменяет пропорции подачи воздуха. То есть больше, например, подает воздуха на стекло
или больше воздуха на дожиг газов. Когда вы ловите момент максимальной подачи воздуха на стекло, то прямо на глазах выгорает сажа, которая, вот остаточная влага, которая сохраняется в дровах, она оседает на стекле. Потом вы ловите вот этот момент максимальной подачи воздуха на стекло, и эта сажа выгорает. Сам по себе процесс, он очень красивый. Ну вот такая смешная банкетка, интересная. Можно на ней посидеть, можно сшить, наверное, какой-то пуфик для нее, поставить сюда. Банкетки можно менять местами, значит, можно заказать их больше, можно не заказывать их вообще. Можно повторить архитектуру, наверное, комнаты, если где-то печка стоит не очень далеко от угла. Есть еще какая особенность. Возможно, кому-то из вас нужно будет подвести в топку, в печку воздух извне. Этот воздух можно подать либо с задней стенки, либо вывести его снизу. Так вот, снизу, когда вы его выводите, в банкетке нижней, в подставке под печку, есть специальное отверстие. Но для того, чтобы гофра подвода воздуха была не видна, то в комплекте будет идти, ну, открывать сейчас не буду, но здесь вот черная пластина металлическая, она в цвет этого кожуха, и она, сейчас покажу вам, ребята, и она просто устанавливается туда, задвигается четко и закрывает гофру. Полезная вещь — это рукавичка. Я рекомендую ей пользоваться вблизи печи. Ну, во-первых, открывать, закрывать дверцу. Можно и без нее, ручка не нагревается, так она не раскаленная, но все равно, чтобы случайно не задеть там рамку или стекло пальцами, лучше пользуйтесь вот такой перчаткой. Ну и второе, когда вы укладываете полено, то внутри очень высокая температура, вот сейчас она там свыше, наверное, 500 градусов, и как-то разложить дрова голой рукой не очень удобно. Райс не тушит полностью пламя. Значит, первые вот эти эксперименты, когда, знаете, закрывается подача воздуха и пламя пропадает полностью, остается там 2-3 языка, у серьезных скандинавских производителей они прекратились. Почему? Потому что производитель, ну, считает, что надо все-таки печку настроить в первую очередь в режиме эффективного горения, ну и уже потом заботиться о герметичности. Это два понятия: герметичность и эффективность, которые они идут рядом, но это не совсем одно и то же. Несколько слов о дымоходе. Здесь использовали мы дымоход Шидель Перметр. Традиционно использовали его по нескольким причинам. Первое — это хороший нормальный черный цвет, то есть его не нужно красить самостоятельно, он сразу из коробки идет вот такой. Чем хорош Перметр? Если вдруг кто-то не смотрел предыдущие обзоры, я расскажу, что проблема многих производителей с тем, что именно вот этот первый наконечник, старт-сэндвич его еще называют, краска на нем часто облазит. Так вот, у Шидель Перметр такой проблемы практически нет. Ну, по крайней мере, я не сталкивался на своих объектах. Серег, ты облазила? Случалось? Нет, ни разу. Ну, то есть, видите, мы как-то относимся к этому как к надежному элементу. Второй момент. В этом дымоходе в качестве наполнения используется вата каолиновая. И она выдерживает очень высокие температуры. Если бы здесь был базальт, то первым метром ее на печку ставить было нельзя. Ну, иначе базальт спекается. А так мы можем установить прям сэндвич на печь. И он, видите, идет равномерно с низу до верху одного и того же диаметра. Плюс у нас, не забывайте, еще раз покажу, вот здесь находится окно, и сэндвич — это решение. То есть не идет такое мощное излучение. Решил показать я вам все-таки крышу, чтобы вы понимали, о чем идет речь по поводу и фальцевой кровли, и ее проходки. Поднимать не буду всю подногодную, но смотрите, особенность в чем.
Для прохода очень часто бывает, что в месте, где мы проходим кровлю, мы можем попасть вот на такой участок. И его, конечно, на такого плана кровлях разрывать нельзя, ну и крайне нежелательно. Вот. И вопрос, каким образом делать гидроизоляцию. Если у вас вдруг в вашем доме фальцевая кровля, то один из моментов: следите, старайтесь выводить трубу ближе к коньку. Для чего это делается? Это для того, чтобы завести вот этот гидроизоляционный элемент под коньковую планку. Если бы вдруг этот элемент стоял на метр ниже, то нам пришлось бы устанавливать сплошной лист и на тот же метр его опускать вниз. Вот этот остаточный дым черный, он в целом говорит сейчас нам о том, что это остаточная влага в дровах. И по большому счету действительно стоит заботиться о том, чтобы дрова были максимально сухие. Дым не стоит столбом, это ничего страшного, но когда дрова совершенно сухие, вот сейчас где-то минут через 10 уйдет остаточная влага из дров, и вот этот дымок не будет виден даже он. Еще, наверное, вещь, которую хотел бы показать и, возможно, даже похвалить, правда, стоит это сделать, это обратите внимание на зонд. Наверное, компания Шидель выпускает один из самых красивых зонтов на рынке каминном. Друзья мои, и видео будет совсем не полным, если я не задам несколько вопросов Сереге, потому что он по моей просьбе помогал мне вести этот объект, следил за ним. И, Серег, расскажешь пару слов? Как тебе печка, как тебе объект, дом? Были какие-то сложности, может быть? Сложностей никаких не было, всем привет. Сложностей никаких не возникало, дом достаточно стильный, компактный, нету там больших комнат, и все пропорционально, ровно. Печь рейс влилась очень идеально, комфортно, учитывая, что эти дровники по сути можно переставлять, можно поставить вертикально, можно друг на друга, то есть можно с дизайном поиграться. Почему принято такое решение? Это, соответственно, там будет угловой диван, это, и с дровниками непонятно, как поставить, и вот выбрал заказчик, что дровники можно легко переставить. Это очень удобно, стильно, в случае, если совсем это из моды выйдет, их можно куда-то в кладовку отнести. По поводу горения. Горение действительно очень хорошее, чистое. Никаких дополнительных заслонок, шиберов не требует данная печь. То есть вы регулируете только одной регулировкой, что выключает мозг, что надо там, закрыто, открыто, угарный газ, неугарный газ. Здесь такого случая нету, работает только одна регулировка. И как вы видели, на первом видео будет видно или нет, топка у нас, так как мы топили отходами, поддоном от этой печи топку, стенки у нас закоптились, стекло немного закоптилось, но привезя все равно сырые дрова, но чуть получше березы, у нас, как вы видите на более последующих видео, оно более чистое. То есть это все выгорает, соответственно, используя хорошую древесину, у вас топка всегда будет чистая, стекло и задние стенки. По поводу изоляции на стенку, стекло, возникнет у всех, наверное, много очень вопросов, что так нельзя, что так можно. Но это все-таки европейский производитель, который мыслит немножко по-другому и разрабатывает свои камины, печи безопасно. То есть у них минимальная температура отходящих газов идет и минимальная температура на заднюю стенку. Это сделано для того, чтобы максимальное КПД шло от стекла и максимальное сгорание было внутри камина. По поводу дымохода никаких проблем не было, так как это немецкий производитель, известный нам всем. Не будем его называть, но по виду вы все поймете, что это за производитель. Серег, слушай, а вот мы быстро с тобой договорились, что здесь будет стоять Шидель. Если бы, например, это был полностью твой объект, ты бы тоже сюда предлагал Шидель? Да. По причинам, по тем же, я так понимаю. Причина, да, потому что у нас идет труба с изоляцией сразу от печи, а так как там используется супервол 607, калиновая вата белая, она не обгорает даже при 1000 градусах, при возгорании сажи она не теряет свои свойства и плотность. Если бы мы поставили сюда какой-то одноконтурный элемент, переход, даже тот же
этого же производителя. Мне кажется, вот это Квадратиш Практиш не смотрелось бы совсем гуд с этим вот переходником одноконтурным. Ну и немаловажно даже не внешний вид, а то, что сзади у нас идет стекло. Соответственно, мы сразу, как закончилась защитная пластина у стенки, у нас сразу пошла труба с изоляцией. А вот смотрите, друзья мои, я вам еще покажу то, о чем я говорил. Вот сейчас идет такая вот дымка, буквально марево. Закончилась вот эта остаточная влага в дровах, печка продолжает работать, видите, а дыма не видно. Вот так это выглядит. Здесь есть один момент, уже когда установили, рассчитали, здесь расчетные полметра от конька. Я, может, напомню тем, кто не в курсе, что дымоход, когда он выходит близко к коньку, вот это расстояние, когда у вас до 1,5 метров, то необходимо поднять дымоход на полметра выше. И здесь как раз есть эти полметра. Но, так, посмотрев, прикинув, решили, что, наверное, есть смысл нарастить еще полметра. По какой причине? Ну, первое, визуально, труба действительно будет смотреться конкретно в этом доме немножко интереснее, если будет чуть-чуть повыше, это раз. Ну и второе, производитель требует 4,5-5 метров минимально от колосниковой решетки. Ну, вот подняв на полметра, мы как раз получим эти 5 метров. Серега, спасибо тебе большое. Заказчик доволен. Я тоже доволен. Это не единственный наш объект, будут еще. Обращайтесь в городе Санкт-Петербурге, я с огромным удовольствием работаю. Здесь потрясающе красивые места, и здесь всегда очень интересные объекты. Звоните, пишите, есть кому в надежные руки отдать ваш объект. Ну, друзья мои, а меня по-прежнему зовут Степан, тот самый Степан, который, видимо, знает, какая печка подойдет именно вам. Подписываемся, ставим лайк. Всем счастливо. Пока.